Добавил. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Ага. Сейчас начнем. Добрый день, уважаемые коллеги. По возможности включите, пожалуйста, ваше видео, чтобы можно было видеть, общаться, а не сам с собой разговаривать. Добрый день, уважаемые коллеги. Так, меня слышно хорошо? Слышно? Да, слышно. Коллеги, как слышите? Да, хорошо слышно и Хорошо, видно вас. спасибо большое. Спасибо за обратную связь. Ага, будем разговаривать, думать, общаться, хорошо бы получить определенную обратную связь. Я постараюсь быстро, у всех свои дела, мероприятия, сессии и так далее. Я искренне поздравляю вас с наступающим летом. Что-то в Якутске он до сих пор не наступает, холодно и так далее, но тем не менее. Пусть все самое хорошее, доброе придет к нам с новым якутским годом. Вот с таким пожеланием я хочу начать сегодняшнее наше совещание, которое посвящено сотрудничеству Республики Саха-Якутия с президентской библиотекой, которая носит имя первого президента Бориса Николаевича Ельцина. Меня зовут Юрий Иванович Семенов. Я руководитель библиотеки архива первого президента Республики Саха-Якутия. Я руководителем администрации главы и правительства Республики Саха-Якутия назначен ответственным за взаимодействие Республики Саха-Якутия с президентской библиотекой Российской Федерации. Не путайте с Ельцин-центром. Президентская библиотека – это структурное, подведомственное подразделение управления делами президента Российской Федерации и занимается именно освещением деятельности, в том числе президента Российской Федерации, и истории государственности, становления и развития
российской государственности, истории государственности и русского языка в Российской Федерации. Уважаемые коллеги, президентская библиотека была создана в 2007 году для освещения тех вопросов, о которых я сказал, и основной его деятельностью в том числе является именно борьба с фальсификацией истории, исторических данных и так далее. Это самая крупная библиотека в мире, виртуальная библиотека. Там более порядка 10 миллионов различных документов по истории государства России, русскому языку, Великой Отечественной войне и так далее. И сегодня поступила большая установка от руководства Российской Федерации в том числе, чтобы именно усилить работу по борьбе, так скажем, с фейками, дискредитацией России и много другое. Вы прекрасно знаете и уверен, что ознакомились с указом президента Российской Федерации от 9 ноября 2022 года номер 809 об утверждении основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционных российских духовно-нравственных ценностей и защита традиционных российских духовно-нравственных ценностей, культуры и исторической памяти является одной из основополагающих задач библиотек в целом, будь то школьных библиотек, муниципальных, государственных и так далее, научных библиотек. В том числе на основе этой стратегии задачами библиотек является сохранение исторической памяти, противодействие попыткам фальсификации истории, укрепление общероссийской гражданской идентичности, защита и поддержка русского языка как языка государства образующего народа, защита от внешнего деструктивного информационно-психологического воздействия и так далее. Кроме этого, одним из базовых указов является указ президента Российской Федерации о стратегии национальной безопасности Российской Федерации от 2 июля 2021 года, номер 400, где одним из приоритетных направлений библиотек, которые занимаются именно информацией, является развитие безопасности информационного пространства, защита традиционных российских духовно-нравственных ценностей в этом направлении именно в плане работы с информацией. Если кратко рассказать о принципах формирования фонда президентской библиотеки, то там 4 ключевые коллекции направлений деятельности. Первое – это российский народ, события, темы, персонали, территория России, как она в историческом контексте формировалась, русский язык и государственная власть и так далее. Поэтому, я думаю, долго останавливаться не буду. Каждый из вас зайдет на сайт президентской библиотеки и посмотрит. Это довольно такое учреждение, которое закрыто. Туда нельзя войти просто так, как в любую государственную библиотеку, национальную, муниципальную и так далее библиотеку. Там заказывается пропуск и так далее. Это все кремлевская система. Поэтому в основном они работают в дистанционном плане. И принято решение руководством Республики Российской Федерации на основе рекомендаций Российской Федерации, что необходимо открыть в каждом муниципальном образовании Республики Саха-Якутия, в каждой модельной библиотеке, которая является образцом, моделью развития и работы библиотек, УДА-центры удаленного доступа в президентской библиотеке. Для этого необходимо, первое, не менее 2, 3, 4 компьютеров в зависимости от масштабов муниципального образования для подключения соответствующей программы установки, в том числе защищенного канала CryptoPro, который предоставляется президентской библиотекой для работы с документами
президентской библиотеки, которого огромное количество, в том числе и Великая Отечественная война, и те, которые я назвал. Для подключения к президентской библиотеке необходимо использовать именно криптопровайдер VIPNet CSP44. На данный момент он является бесплатным для персональных компьютеров с операционной системой Windows. Мы отправим технические требования, внедрение и ввод в промышленную эксплуатацию системы информационного взаимодействия в целях модернизации системы электронного читального зала в центрах удаленного доступа. Для этого глава нашей республики в рамках Восточного экономического форума, который пройдет в середине сентября 2023 года в городе Владивосток, будет подписывать соглашение, где будут указаны имена, фамилии, адреса, явки, как говорится, да, и наименование ваших учреждений, которые предоставили муниципалитеты как лучшие учреждения, способные обеспечить работу именно этих удаленных доступов, обеспечить активное взаимодействие с другими школьными библиотеками. Мы говорим о библиотеках школ, при которых открываются центры удаленного доступа, для пропаганды, развития, в том числе реализации тех мероприятий, которые входят в план работы президентской библиотеки и так далее. Это достаточно серьезное мероприятие, потому что это все мониторится, смотрится, сколько человек прочитало, сколько человек зашло, какие запросы были сделаны. Ежемесячный мониторинг, который не просто вот с этого компьютера должны заходить, а с компьютера оператора должны регистрироваться и только после регистрации получить определенные материалы. Кроме этого, для открытия и полноценной работы наша с вами задача, первое, это открыть. При школах должны быть это либо кабинеты, которые в дальнейшем будут оснащены, соответствующим образом должны висеть стенды и так далее, должны иметь хороший интернет, который бы мог обеспечить работу просмотра в онлайн-режиме. И в-третьих, пройти обучение в президентской библиотеке в Санкт-Петербурге. Мы это пока планируем в третьем-четвертом квартале текущего года. Необходимо определить ответственность от каждой образовательной организации, которая находится здесь, и каждой модельной библиотеки, которая конкретно будет заниматься. У нас для оперативной связи создана WhatsApp-группа. Оксане Николаевне необходимо создать еще Telegram-канал, потому что многие материалы по WhatsApp-каналу не продашь, вообще не передашь, и вообще WhatsApp у нас же не разрешается использовать и так далее, поэтому Telegram-канал тоже должен быть. Но многие Telegram-каналы не смотрят, неудобно и так далее, поэтому мы вот WhatsApp тоже будем использовать, будем стараться дублировать там и тут, как говорится. Поэтому задача и вопрос очень серьезный, коллеги. Это не просто так. Вообще работа библиотек очень серьезная. Поэтому увеличьте звук, у кого плохо слышно, потому что коллеги слышат же. Вот. Пишут. У себя на компьютере надо увеличить звук. Или все плохо слышат? У нас нормально. Хорошо слышно. Нормально. Вроде нормально слышат. Ага. Ну, кратко я постарался как-то так. Думаю, понятно, где-то немножко я мысль терял, возвращался, но в общем, как-то так. Задача большая, серьезная. Нам как-то надо это все сделать и отработать, думаю, достаточно хорошее дело, чтобы все это было. У кого нет компьютеров соответствующих хороших, мы должны подавать заявки, и лично мы должны отрабатывать с нашими муниципалитетами, чтобы они купили хотя бы 1-2 компьютера, чтобы нормально это могло работать.
Задача стоит большая, задача поставлена президентом страны, поэтому отказать в этом деле не должны. Коллеги, вопросы? Добрый день, коллеги. Нам всем МЧС, замдиректора Александр Николаевич. Намская, Нам, пожалуйста, включите звук. Спасибо. Ага. ага, Ирина включено. Николаевна Сидорова. Слышно Намская меня? включили. Да, Да, я кто-то слушаю. говорит? Ага. В общем, у нас подключается центральная улусная модельная библиотека Кто и говорит? региональная, да? Ставьте, пожалуйста. Мы же не видим, как вам обращаться. Я представилась, вы меня не услышали. Не Намская услышали? библиотека. Ага. Еще раз, пожалуйста. Намская библиотека, замдиректора Ага. Александра Никонова. Отчество? Александра Валентиновна. Александр Валентиновна, пожалуйста. Ага. Мгм. У нас как будут подключаться центральная улусная библиотека, пока, как сказали, да, и у нас первокоммуникация нового поколения в 2020 году, которая у нас модернизировалась в рамках нашего проекта. Но там по технике, по количеству компьютеров, по скорости интернета проблем нету, да. Меня сроки волнуют, когда будет подключение осуществляться после подписания соглашений, как я понимаю, да? Нет, коллеги, подключение уже будет, я думаю, в августе, в конце июля, в августе месяце. Мы будем потихонечку подключать. Поэтому, коллеги, пожалуйста, отправляем уже, сколько компьютеров для этого вы выделяете. Вообще желательно не менее 3-4 компьютеров, плюс один компьютер оператора. У нас ответственный в этом деле Оксана Николаевна Харитонова, проходила стажировку в культурной столице президентской библиотеки в этом году. Надо сделать список, кто, сколько и так далее, чтобы вот по всем параметрам могли это дать, отправить. Ага, еще, Александра Валентиновна. Так, тогда у нас получается с августа начинается подключение. Ответственные, вот я сейчас сама себя назначила, да, от имени вот, ну, библиотеки, да, по подключению. Там тогда получается у нас оператор– это кто? Человек, который будет непосредственно осуществлять доступ, да, к Да, электронным абсолютно читальным залам. правильно вы поняли. То есть это Абсолютно должен быть правильно. библиотекарь на местах. Да, это должен быть на местах библиотекарь, потому что мы ответственны, все-таки должен быть тот человек, который будет этим вопросом заниматься, с которым мы будем на постоянной связи, мы будем направлять информацию, которую нам отправляют в президентской библиотеке, соответствующие и так далее. И наша задача, чтобы это был тот человек, который постоянно мог быть на связи. Ну и понятное дело, что это надо назначать ответственных людей, которые не подведут и так далее. И даже когда будут уходить в отпуск, они скажут, мы в отпуске, чтобы мы почем зря не беспокоили. Потому что сейчас же у нас все в стране так, что мониторинг, отчетность и так далее. Ясно. Пока вопросов нет, спасибо. Можно вопрос? Спасибо, Александр Александрович. Здравствуйте, у меня вопрос. Да, Валерий Андреевич, мы вас слушаем, дорогие. Да, я услышала и поняла, что подключение будет через закрытый канал VIPNet, правильно? Да, все Значит, правильно. нам надо аттестовать рабочее место, и это будет закрытый канал, надо работать опять с сервером, да? А аттестация нынче очень дорогая. Нет, это все бесплатно. Это раньше было за деньги, сейчас все бесплатно. Используется криптопровайдер VIPNet CSP44. На данный момент он является бесплатным для персональных компьютеров с операционной системой Windows. Не беспокойтесь. Все, спасибо. Можно вопрос? Здравствуйте. Здравствуйте. Я Ирина представляю Николаевна. Сантарскую среднюю школу номер 1, библиотеку. Ну, у нас сейчас каникулы, а к работе приступим только с 1 сентября. Согласен. Это для модельных библиотек у нас июль-август. Для школ у нас это сентябрь месяц. До 10 чисел сентября. График у нас пока стоит. Так что мы это дело сделаем. Правильное замечание. Спасибо. Хорошо. Но это не означает, что мы уже не предоставляем информацию. Мы до конца следующей недели
должны полностью в Санкт-Петербург отправить всю информацию. Полный список ответственных, наименование учреждения, адрес, полностью с индексом и так далее, количество компьютеров и ответственного человека с его данными, фамилия, имя, отчество, должность и контактный телефон, в том числе e-mail для отправки в будущем документов. Мгм. Спасибо. Сильно вопрос тогда. Да, пожалуйста. Алло, Мы слышим вас. скажите, пожалуйста, вот, допустим, я тоже школьная. Мы количество компьютеров даем конкретно в библиотеке школьной или вообще по школе? Нет, это должно быть именно в библиотеке. Хорошо, спасибо, поняла. Коллеги, еще вопросы? А вот в свете вот, новых событий мы можем взять и поменять школу сейчас? Например, стало известно, что нужно аттестованные места. Мы включили, например, одну школу, а сейчас мы можем сделать корректировку? Да, в течение до середины месяца можно, до середины недели можно поменять места школы. Да, коллеги? Спасибо. Но еще раз по школам обратите внимание, это должна быть та школа, которая способна работать с другими школами, потому что это не только обслуживание своего контингента, это обучение, направление и так далее. Мы будем разговаривать с вашими муниципалитетами в том числе, потому что предстоит как минимум 1-недельная стажировка обучения с повышением квалификации в Санкт-Петербурге. Это где-то октябрь, ноябрь месяц. А для обучения специалистам надо будет туда вылетать, получается. Да? Обязательно, очно. Очно вылетать в августе? Нет, я же говорю, очно обучаемся в октябре-ноябре 2023 года. Да, было бы здорово. Не менее 2 компьютеров, потому что один компьютер оператора, второй, но 2 это очень мало. Это должно быть 3-4, ну хотя бы 3 можно, я думаю. Спасибо большое, больше нет вопросов. А если будут вопросы, то с кем можно связаться? Можно лично мне написать, Юрий Иванович Семенов. Я в группе есть. Я думаю, можно мне написать в WhatsApp. В крайнем случае можно позвонить. Я думаю, но единственное, я не всегда беру, потому что совещание, работа и так далее. Поэтому лучше написать. Но это не означает, что я не хочу с вами общаться. Звоните. Я обычно имею привычку всем перезванивать. Хорошо? Так, еще можно вопрос? Да, конечно. Это Жатай школа. Скажите, пожалуйста, вот мы с этой библиотекой работали, мы выходили, я занимаюсь научной деятельностью с ребятами, да, и мы уже на протяжении 6 лет в фонды этой библиотеки выходим. По истории, допустим, Якутии, участие, да, в различных событиях российских. Нам будет доступ более открыт теперь или нет? И смысл есть какой-то участвовать? Да. Большее количество фондов будет открыто, да? Большее количество фондов, да. Ага, хорошо, спасибо. Вот вы имеете очень большой хороший опыт. Вообще, в будущем, я думаю, с вами имеет смысл больше работать. Пожалуйста, вы Оксане Николаевне напишите, потому что я чувствую, что у вас богатый, хороший опыт, потому что документы президентской библиотеки, они мощнейшие, они прекрасные. Я был там, я знаком с этим. И очень большие, хорошие. Хорошо, поняла, спасибо. Это нужно написать. И это было бы очень хорошо, если вы провели бы мастер-класс, в том числе для коллег республики, и даже можно было провести курсы повышения квалификации. У нас есть соответствующая лицензия, в том числе с оплатой вашего труда. Юрий Иванович, можно вопрос? Мирный. Да. Мазурова Ирина Викторовна, директор библиотечной системы.
У меня вопрос по аттестации мест. Ну вот у нас будет подключаться две библиотеки. Получается, у нас библиотека нового поколения в поселке Светлом и центральная городская в Мирном. Нужно количество компьютеров на всю систему подключения или вот по каждой библиотеке, по каждой точке? По каждой библиотеке. По каждой. Да. И вопрос по аттестации мест. Как это Да. проходит и что это? Ну, мы инструкцию получим. И мы вам все более подробно расскажем. Ну, там ничего такого сложного, сверхъестественного нету. Довольно просто и оперативно это делается. Это не как раньше, не как во время ЕГЭ и так далее. Тут сейчас стало намного проще. Угу. Ясно. То есть, ну, это аттестация именно что закрытый канал. Да. Угу. Все понятно, спасибо. Спасибо большое, Ирина Викторовна. Коллеги, есть вопросы? Нет вопросов. Ну, тогда не будем долго отнимать у всех время. Большое спасибо. Ирина Викторовна, очень хотелось бы приехать в город Мирный, столицу алмазной нашей республики. Вообще, и в город Нерюнгри мы, кстати, планируем поездку в конце июня месяца. И если у нас вообще, если немножко рассказать о Николаев-центре, мы работаем не только по библиотеке архива, но реализуем проекты, в том числе и в области экономики, это село среднего достатка, новый облик села совместно с Министерством сельского хозяйства. Мы работаем с культурой, с высшей школой музыки. Вообще мы хотели бы в сентябре месяце в Нерюнгри, в Мирном, в Айхаре поставить выставки с Национальным архивом нашей республики, с аудиовизуальным фондом, посвященные истории государственности Якутии, и Гаврилу Иосифовичу Черяеву, который является основателем города Нерюнгри, в том числе по Мирному и так далее. У нас есть большие научно-исследовательские проекты. Мы бы хотели, чтобы вы в них тоже приняли участие, стали соавторами этих книг, которые мы готовим. Было бы очень хорошо, если бы вы к нам присоединились. И концерты мы проводим с высшей школой музыки, с театрами и так далее. Мы могли бы также к вам приезжать, вообще более активно принимать участие, если есть какие-то у вас потребности в любом направлении. Мы такой очень многопрофильный, начиная от здорового образа жизни, в том числе в нашем Николаев-центре, в том числе мы проводим медобследование граждан, онкология, сахарный диабет, холестерин, давление, вообще широкого профиля. И в этой области мы могли бы сотрудничать. Так что обращайтесь, мы готовы, мы открыты, посмотрите наш сайт, у нас большое количество контента, мы все бесплатно предоставляем, в том числе книги, и материалы, аудиовизуальный фонд, который мы делаем по истории государственности. Мы с Институтом гуманитарных исследований сделали сайт для школьников и учителей по истории Якутии 20 века. Там тоже много лекций и так далее. У нас есть большой пул ученых. Приглашайте, мы готовы принимать и читать лекции. У нас есть лицензия повышения квалификации. Вы совместно с нами их можете проводить. У нас все бесплатно. Вы хотите, забирайте взнос, это все остается у вас, лицензию мы даем. Проблем никаких в этом плане нету. Мы готовы сотрудничать. Мой номер есть в группе. Можно выходить через Оксану Николаевну, наш библиотекарь с большим опытом работы. Спасибо большое, уважаемые. Мы тоже готовы к сотрудничеству. Будем рады вас встретить на Мирнинской земле. Спасибо вам большое. Спасибо. Всем удачи, ждем. Надеемся, что большая, хорошая работа по укреплению, сохранению культурно-духовно-нравственных ценностей нашего Отечества мы внесем достойный вклад. Удачи вам. Большое человеческое спасибо. Всем Благодарю. спасибо.